Кто-то стучал или мне показалось? Привет, Саша. Вот, смотри, кстати, я тебе шоколадки принесла. А что у тебя случилось? Что ты такая какая-то напуганная? Господи, Света, ты что так пугаешь меня? Вкусняшки, это классно. Я хотела тебя кое-что спросить. А ты там на улице никого не встречала? Там возле нашего дома никто не ходил? Да нет, там на улице никого не было. Может, тебе просто показалось, потому что я там никого не встречала. Анна, кто же тогда это был? Ну, я слышала, что кто-то стучит в дверь. Я так и не поняла, это мне показалось или это реально кто-то стучал? Наверное, показалось. Давай не будем на это все обращать внимание и пойдем просто пить чай? Тем более, если ты купила вкусняшек. Пойдем пить чай, как хочешь. Ты это слышала? Слышала. Я вроде ничего не слышала. А что такое? Как это опять снова стучали в дверь? Ну, это тебе уже кажется. Второй раз совпадение? Я не думаю, что это совпадение второй раз. Ладно, я тебе доверяю. Как подруге, потому что ты никогда мне плохого не посоветуешь. Давай дальше пить чай с шоколадкой. Спасибо, что ты мне хоть доверяешь. Я, наверное, пойду домой. Эй, куда ты? Не уходи. Мне же страшно одной дома оставаться. Ладно, хорошо, ты меня уговорила, я останусь у тебя. Ура, спасибо. Давай только ты останешься у меня на ночевку. Хорошо, а у меня есть выбор. Так и быть, уж останусь. Только что мы будем с тобой делать? Спасибо, ты самая лучшая подруга в мире. Переживай, мы не заскучаем. Я как раз тщательно готовилась к этому дню и подготовила нам с тобой настольную игру. У меня есть вот такие вот записочки. И мы должны каждый взять по одной. И то, что нам попадется, то мы и выполним. Так, я выберу вот это вот. Что? Света, смотри, что мне попалось. Выйти на улицу. Но я ведь боюсь самой одна идти туда. Блин, очень прикольная игра попалась. Выйти на улицу? Что? Ты можешь пойти со мной, пожалуйста? Саша, там написано, что ты должна сама сходить на улицу. Такие правила игры. Света, ладно, я тебе еще отомщу. Ведь реально, правило есть правило. Но пока я здесь, вытащи себе еще. Теперь потому что твоя же очередь. Эй, сейчас вытяну. Нарисуй цветок. Капец, какое легкое попалось. О, нарисовать цветок? Такое легкое. Почему мне надо выходить на улицу? Ладно, хорошо, я скоро вернусь. Что же мне делать? Саши уже так много нету. Куда она делась? Позвони по телефону. Она же вроде его с собой брала. Не берет трубку. Точно его не брала. Я же забыла. Друзья, если вам понравилось это видео, обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Жмите на колокольчик. И что ж, до встречи на моем канале Саша Страшилки. Пока!